квартиру продал в 2013 году, а в этом 2016 год мне вдруг налог на нее пришел. Такой привет из прошлого прилетел на почтовый ящик Юрию Выбранному. Сумма всего 600 рублей, но платить за новых собственников мужчина не желает. В очереди к консультанту с похожей проблемой и Руслан Хусаинов. Его уже второй год преследует автомобиль. Машина продана в 13-м. Налог до сих пор приходит. В прошлом году писал заявление, оставлял вот такую справку. И все равно пришел налог. Вот. И приходит. Работники налоговой сетуют на новую систему единого уведомления. Претензии у них есть и к коллегам из ГИБДД. Если автомобиль снят в 2013 году, за 2016 год, конечно, не должен налог-то приходить. Это, значит, отсутствие сведений из ГИБДД. Всего татарстанцы должны в казну 6,5 миллиардов рублей. Большая часть из них – это транспортный налог. На имущество чуть более 1,5 миллиардов. Земельный же налог на последнем месте – около 19% от общей суммы. Но платить их татарстанцы не торопятся. В бюджете пока только пятая часть от всей суммы. Кто-то по привычке откладывает до последнего, а до кого-то и вовсе не дошла квитанция. Вторым в этом случае стоит промониторить личный кабинет на сайте ФНС. Однако у налоговиков есть и третья версия задержки платежей. Мы считаем, что купил дорогостоящий автомобиль в кредит, значит, и, конечно, наверное, платит и по ипотеке по этому автомобилю, и плюс еще такая достаточно значительная сумма налога от 30 тысяч рублей до 100 тысяч рублей, и за 100 тысяч, если там некоторые это является достаточно серьезной налоговой нагрузкой. Недобросовестным плательщикам с 1 декабря грозит предупреждение, а потом пойдут пени. Тем же, кто не согласен с начислениями, стоит поторопиться в ближайшее отделение ФНС. Перерасчет идет в течение 7 дней. Салават Мухмадуллин, Андрей Сентальцев, ТНВ, Казань.